надо понять природу. Природа кашля — жар в голове. То есть у вас в голове находится жар, там есть зона, которая контролирует бронхи, и она раздражена. Ну, то есть этот жар в голове раздражает бронхи. Как можно победить? Ну, нужно убирать жар в голове. Для этого можно делать йогу. Допустим, опять же, поза свечи. То есть свечу делайте и на голову воздействуйте. И плавание, допустим, с водой побольше. Стоячая вода убирает жар. Не душ, а стоячая вода. Можно в ванне лежать, жар убирать, допустим. Ну, жар в голове именно. Не надо есть острое на ночь. Жареное на ночь не надо есть. Смотреть слишком поздно телевизор. Это будет, вот допустим, вы позавчера поздно посмотрели телевизор, и вчера у вас днем пошел жар. Ну, кашель вот этот. Это от телевизора. Ну, то есть вы поздно легли спать, и вот после телевизора у вас нагрелась голова, и вот так вот произошло. Можно семена поставить, лечение можно наше сделать, семена поставить. И мы можем просто семенами убрать этот жар. Но если вы будете вести здоровый образ жизни. Ну, то есть, потому что семена энергию перераспределяют, ту, которая есть. Если нет энергии, так нечего перераспределять. Понятно?